Старлайт в поездке. 5 серия. Ой, ну когда же он придет? Ну блин, куда он пошел? Приветики. Что с тобой? Да ничего, я просто переоделся, что? Ну тогда все понятно с тобой. Так, ну что, пошли? Окей. Подожди меня. Вау. Да, приветики. Что? Ты диджей? Приветики, друзья. О май гад. Флаттерши, привет. Привет. Уху, приветики. Да, эта вечеринка просто супер. Да, капец. Брысь. Ну, вообще-то я диджей. Что? Ты диджей? А я думала, что ну, он диджей. Нет, это я диджей. Просто я его сказала присмотреть. Ну, хорошо. Я сейчас пойду. Приветики. Музыка, это вообще крутяк. Да, точно. Сейчас я вернусь. Ой. Что? Что случилось? Музыка пропала. Ой, прости. Ау! Сейчас я вернусь. Да, это вообще крутяк. Ага.
Старлайт, ты не хочешь спеть песню? Какую? Ну, не знаю, твою. У меня есть, да? У тебя есть музыка? Да, конечно. А ты слова помнишь? Да. Я согласна. Окей. Иди сюда. Дальше. И буду петь жесткий стол. Легко. Рейнбоу. Друзья, отойдите. Что такое? Отойдите, пожалуйста. Окей. Что сейчас будет? Я не знаю. Вау. Итак, дорогие зрители, сейчас для нас будет выступать Старлайт. Поаплодируем. Что? Сама не знаю, прости. Это Флаттершай. Ок. Вообще, она поет капец как классно. Да. Это вообще класс. Все нормально. Браво! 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 Спасибо, спасибо. А теперь ритмичная музыка, ну не ритмичная, это